Ia uitați-vă. Iacă, ele toate erau acoperite, erau cu așa material. Ele încet, încet aici erau degete. Încet, încet o să... Eu le-am încliet cu izolentă. Asta parcă ar fi undeva făcut așa, în podval, undeva. Ia uitați-vă. Măcar că cândva eu vă spun că era super, el nici strânge piciorul, nici nu se vede că eu am ceva probleme. Ирина Лапушор в течение всей своей жизни использует два протеза, которые обеспечивают ей способность ходить. Ирина родилась с аномалией развития стопы и вынуждена регулярно обновлять протезы каждые 3-4 года из-за их износа. Я линк инкалц баг пчуру шуэйча, кэлла мене дорэ кашай. Лебаг ше дупаста линкалц инкалцаменти. Адика визуал у ном пацамяргаш снунца лягак, я вам чева проблеми. Evident că cheltuieli în alta și n-am avut posibilitate să merg mai departe să mi le fac. Oi, greu. Ранее женщина имела возможность заменить протезы в Российской Федерации, однако сейчас этот процесс стал более сложным, что заставляет молодую женщину искать альтернативные варианты. После Тишине я нашла клинику протезарей из Германии. Мне предложили какие-то протезы, я не знаю, ку мульт май буни, ку мульт май перформанти. Мам букурат, зак се дау бани иште, кари килтуем ла Русия, к мерджем, ка о луна требуя се стау аколу, и дау ша ич. Дак ми се спус сума, а ич ла ной Молдова, ми се чарут 7000 ди евро. Ирине 37 лет, у нее четверо детей, муж помогает ей. Она отмечает, что ей сложно справляться с ситуацией, особенно учитывая ее ограниченную подвижность. Я иду к центру, лапец, купер для лигури. Вина на поясе у нас отец, лакопей, интельницма, ну пот. Семерк, фарадинсели, я ну пот. Экилибр нулцин. Адика, я прин касы, евидент, кан виндела лукур, милискот, снисоди князка, печору. Да, аша, я сингру, фарадинсели, афары, ну пот иши. За всю свою жизнь Ирина уже использовала 7 протезов. Но несмотря на необходимость новой пары, она говорит, что не в состоянии себе этого позволить. Ничего-то нам, ну, мам гандит, кам сажунг, сачера же тор дела чнева. Тата вяцам мам страдует с базес дор пиптерли мели. Акум, дим пакате, ожу стимп, кандил ну фак фацы, ла келтуели.